Мы с мужем думаем, куда нам засунуть камин, и нужен ли он нам вообще. Вот это будет наша как бы гостиная зона. Сюда мы планируем телевизор. Это достаточно большое расстояние. И вот там стояла печка когда-то. Я вот думала туда в угол сделать угловой камин. То есть вот ты сидишь на диване, и как бы у тебя здесь телек и угловой камин. Но вот вопрос. У меня был камин в доме в частном. У Дениса был камин в доме в частном. Это вообще резонно делать? Я думала разные варианты. И электрический, мне не нравится в основном, как они выглядят. И вот эти с паром тоже. Короче, мне очень интересно послушать мнение, у кого есть камины дома и как часто вы ими пользуетесь. Для отопления здесь все есть, здесь очень все классно. То есть он нужен чисто для эстетического визуального эффекта, иногда для приятного тепла от огня. Что скажете на эту тему? Поделитесь, надо или не надо?